где машины стоят, когда ты говоришь там доступ на стадион есть. А вон нам с флагами эти. Там они все, они тоже. Вообще ничего не видно, вот смотрите, там еле-еле все видно вообще. Такого 9 мая. О, вообще такого 9 мая не было давно, вообще это круто. Вообще хотела штативы снимать, но не получилось. Капец, облако дыма. Если видно вообще оно. Всем 9 мая пока.